Анна стояла у окна, глядя на осенний дождь, стекающий по стеклу каплями, словно слезы на ее лице. Она давно не позволяла себе плакать. Слезы – это слабость, а слабость в их доме была непозволительной роскошью. С той поры, как они с Вадимом переехали в эту квартиру, словно нависла какая-то невидимая туча. Пространство сузилось, превратившись из уютного гнездышка в клетку, где каждый шаг был под прицелом недовольных глаз. Вадим пришел домой позже обычного. Его ключи, как всегда, с грохотом упали на тумбочку. Шум шагов по коридору напоминал предвестие бури. Анна знала этот ритуал до мелочей. Сначала обувь, потом быстрый взгляд на телефон, затем громкое вздохнутое «Опять не убрано». «Ты мне не жена, а кошелек на ногах», — сорвался он на первый же упрек. «Деньги где? И не вздумай вякать». Слова хлестали, как удары. Они давно превратились в оружие. Раньше Анна пыталась отвечать, доказывать свою правоту, но со временем осознала бесполезность этого. Ответы только подпитывали его гнев. Она смотрела на него, усталого, разочарованного, и не узнавала того парня, за которого вышла замуж. Что-то изменилось? Или всегда было таким? Просто она не замечала. Вадим был старше ее на 7 лет. Умный, амбициозный, успешный. Он умел быть обаятельным и нежным. Когда они познакомились, ей казалось, что она нашла своего спасителя. Она вспоминала их первые встречи, прогулки по парку, кофе по утрам. Он читал ей стихи, а теперь казалось, что это был не он. Как будто чужой человек занял его место. В его взгляде не было тепла, только холодная, колючая сталь. «Вадим, я же...» «Что? Что ты там мямлишь?» Он перебил ее. «Слушай, если бы не я, где бы ты была? Забыла, как жила на съемных квартирах? Кто тебя вытянул?» Она сжала кулаки, но промолчала. Слова застряли где-то в горле, комом. Он всегда напоминал ей о том, что она ему обязана. Как будто ее жизнь – это подарок, и она должна быть благодарна за каждую мелочь. Когда он ушел в спальню, Анна села на кухне и долго смотрела на чай, остывший в кружке. В ее голове роились мысли. Почему все стало таким? Она пыталась вспомнить момент, когда что-то пошло не так. Может быть, когда Вадим потерял ту работу? Или когда они решили не заводить детей? А может, это было всегда? Просто она не хотела видеть. «Я не кошелек», – прошептала она себе под нос, словно пытаясь убедить себя. Внутри что-то закипало. Она устала от этого дома, от этих стен, от слов, которые, как яд, проникали в ее сердце. Но куда бежать? У нее не было никого. Семья осталась далеко, друзей почти не осталось. Она была одна, как лист, сорванный ветром. Анна вздохнула и снова посмотрела на дождь. Каждая капля – это воспоминание. Каждая слеза – это маленькая смерть. Ей хотелось закричать, но она промолчала. Как всегда, ночь накрыла квартиру холодным одеялом тишины. Вадим уснул быстро, как всегда. Его мерное дыхание раздавалось из спальни, заполняя пространство тяжелым звуком. Анна сидела на кухне, не включая свет, и смотрела на свое отражение в окне. Тусклые глаза, усталое лицо. Она едва узнавала себя. Когда-то ей говорили, что у нее красивые глаза, глубокие, с огоньком. Теперь там была только пустота. В голове крутились слова Вадима. «Ты мне не жена, а кошелек на ногах». Они жгли, как раскаленное железо. Она знала, что это не просто слова. Это диагноз их брака, их жизни. Когда они поженились, она мечтала о другом. Она видела их семью иначе. Уютный дом, дети, совместные путешествия. Но теперь все превратилось в четкую схему. Работа, дом, упреки. Каждый день как копия предыдущего. Анна пыталась работать, чтобы чувствовать себя независимой. Она устроилась в небольшую фирму, но зарплата была скромной. Вадим часто подчеркивал это. Он зарабатывал больше, и ему это нравилось. Деньги стали его оружием. Любое недовольство он гасил одной фразой: «Кто тебя кормит?». Эти слова были как нож.
Она вспомнила тот вечер, когда впервые подумала о том, чтобы уйти. Они сидели на кухне, и Вадим снова что-то выговаривал ей. Тогда она хотела встать и просто уйти, хлопнув дверью. Но что потом? С чем она останется? Страх сковывал ее. Он знал это и использовал. Скрипнула дверь спальни. Анна замерла. Вадим вышел, не включая свет, прошел к холодильнику. Он даже не взглянул на нее. Открыл дверцу, взял бутылку воды. «Опять сидишь?» Его голос был уставшим, но в нем сквозило раздражение. «Делать нечего», — Анна не ответила. Он посмотрел на нее пристально. Глаза блеснули в темноте. «Слушай, Анна», — его голос стал тише, почти ласковым, но от этого еще страшнее. «Ты думаешь, я не вижу, что ты тут строишь из себя жертву? Жалко тебя?» Она сжала губы. Молчание стало ее щитом, но щит был хрупким. «Ничего ты не добьешься», — продолжал он. «Сиди тихо и радуйся, что у тебя есть все это». Он махнул рукой, указывая на кухню, на квартиру, на все, что казалось ей чужим. Когда он ушел обратно в спальню, Анна закрыла глаза. Внутри что-то ломалось. Каждый раз, когда она молчала, он выигрывал. Она знала это. Но слова не выходили. Она чувствовала себя связанной по рукам и ногам. Она вспомнила свою мать. Та тоже молчала. Отец был таким же, жестким, авторитарным. Мать терпела до конца. «Ради семьи», — говорила она. Но Анна видела, как та угасала. Она обещала себе, что не повторит ее судьбу. Но вот она здесь, в той же клетке, с теми же страхами. Внезапно что-то внутри нее дрогнуло. Она не хотела больше молчать. Она устала от этого. Устала от того, что ее жизнь принадлежит кому-то другому. Она больше не видела в Вадиме того человека, которого полюбила. Перед ней был чужак, тиран. Анна встала и подошла к зеркалу в коридоре. Она смотрела на свое отражение и видела, как из глаз исчезает пустота. На ее месте появлялось что-то новое. Решимость. Она знала, что борьба только начинается. Утром кухня снова наполнилась запахом кофе, но его аромат больше не приносил спокойствия. Анна сидела за столом, обхватив кружку холодными пальцами. Вадим, как обычно, листал новости на телефоне, иногда раздраженно постукивая пальцем по экрану. Тишина между ними была густой и вязкой, как густой туман перед бурей. «Сегодня задержусь на работе», — сказал он, не отрываясь от телефона. Анна кивнула. Молчание стало привычной частью их утреннего ритуала. Она уже не пыталась завязать разговор. Знала, что это бесполезно. Каждое ее слово превращалось в мишень для новых упреков. «Продукты купи нормальные», — добавил он, бросив мимолетный взгляд на нее. «И на ремонт деньги найди. С кухни уже штукатурка сыплется. Ты же дома сидишь. Подумай, как решить вопрос». Она снова кивнула, но внутри что-то дрогнуло. Вчерашняя решимость не исчезла. Она тлела где-то глубоко внутри, напоминая о себе каждым взглядом, каждым словом. Вадим больше не замечал ее. Для него она стала частью интерьера, молчаливой и послушной. Но это было лишь видимостью. Когда дверь за ним захлопнулась, Анна опустила голову на стол. В голове кружились мысли. Она знала, что так продолжаться больше не может. Она чувствовала, как с каждым днем теряет себя, растворяясь в его требованиях, его ожиданиях. Она больше не могла жить чужой жизнью. Она вспомнила, как год назад устроилась на работу. Тогда ей казалось, что это поможет. Финансовая независимость, собственное дело. Но Вадим не воспринял это всерьез. Он смеялся над ее зарплатой, намекал, что она делает это только для того, чтобы казаться важной. Каждое ее достижение обесценивалось, а она все равно старалась, надеясь доказать, что тоже чего-то стоит. Но теперь она понимала, это была игра с заранее известным результатом. Вадим никогда не даст ей почувствовать себя равной. Он наслаждался своей властью, и она больше не хотела играть по его правилам. Анна встала и подошла к зеркалу. Взглянула на свое отражение.
В глазах больше не было пустоты. Там была ярость, тихая, сдержанная, но опасная. Она больше не была той покорной женой, которую он знал. Что-то изменилось. Внезапно зазвонил телефон. Номер был неизвестен. Анна взяла трубку. «Анна!» Женский голос на том конце провода был взволнованным. «Это Оксана. Ты не знаешь меня, но я хотела предупредить». Слова оборвались. Анна почувствовала, как холодок пробежал по спине. Что случилось? Ее голос был ровным, но внутри все сжалось. «Вадим? Он?» Женщина запнулась. «У нас были отношения. Я не знала, что он женат. Узнала только недавно. Он меня бросил, когда я...» Она замолчала. Анна не ответила. Она смотрела в окно, но ничего не видела. Все, что она слышала, было приглушено, как будто через толщу воды. Вадим ей изменял. Она не удивилась. Скорее почувствовала странное облегчение. Теперь все стало на свои места. «Спасибо», – тихо сказала она и положила трубку. Ее руки больше не дрожали. В голове возник четкий план. Она не знала, как именно это произойдет, но знала одно – больше она не будет молчать. Вадим больше не контролирует ее жизнь. Вечер опустился на квартиру тяжелым покрывалом. Анна стояла у плиты, механически помешивая суп. Вадим вернулся позже обычного. Его шаги были уверенными, чуть раздраженными, как всегда после тяжелого дня. Он бросил портфель на пол, не глядя на нее. «Жрать есть что?» – спросил он, усаживаясь за стол. «Сейчас подам». Голос Анны был спокойным, почти ласковым. Внутри же все бурлило, но она научилась скрывать это за маской покорности. Она поставила перед ним тарелку. Он ел молча, изредка бросая на нее быстрые взгляды. Он чувствовал что-то, но не мог понять, что именно. Анна изменилась. В ее глазах больше не было страха, только какая-то странная уверенность, которая его раздражала. «Ты какая-то странная стала», – пробормотал он, отодвигая пустую тарелку. «Надеюсь, у тебя хватило мозгов решить вопрос с деньгами». Анна подошла к столу и села напротив него. В ее глазах сверкнуло что-то новое, что-то, чего Вадим раньше не видел. «Ты часто говорил, что я тебе должна?» Ее голос был мягким, но в нем сквозила сталь. «Что ты сделал для меня все, а я ничего не стою. Но знаешь, Вадим, я больше так не думаю». Он нахмурился, положив руки на стол. «Что ты несешь? Опять началось? Я больше не буду играть по твоим правилам», продолжала она, не отводя взгляда. «Ты привык, что я молчу, что терплю, но с сегодняшнего дня все меняется». Он усмехнулся, откинувшись на спинку стула. «Смешная ты. Думаешь, можешь меня напугать? Ты ничего без меня не стоишь. Ты всегда это знала». «Нет, Вадим, это ты ничего не стоишь без меня». Ее голос был холоден. «Ты питаешься моим страхом, моим молчанием. Но теперь все по-другому». Он хотел что-то сказать, но промолчал. В его глазах мелькнуло сомнение. Впервые за долгое время он не чувствовал контроля. Что-то ускользало. «Я знаю про Оксану», – тихо сказала Анна. Его глаза расширились. Он сжал кулаки, но ничего не сказал. «Ты думал, что я ничего не узнаю? Что можешь продолжать унижать меня, пока живешь двойной жизнью?» Она встала, подходя к окну. «Ты ошибся. Это не твое дело». Его голос был хриплым, сдавленным. «Ты сама довела до этого». «Нет, Вадим», – она обернулась. «Это ты довел до этого. Ты разрушил наш брак. И теперь я освобождаюсь от тебя». Он вскочил со стула, подойдя к ней вплотную. Его лицо было искажено злостью, но в глазах появилась тень страха. «Что ты сделала?» – прошипел он. «Все, что нужно было сделать давно». Ее голос был спокойным. «Завтра ты получишь бумаги на развод. Я больше не твоя тень, не твой кошелек на ногах. Ты больше не контролируешь меня». Он замахнулся, но она не отпрянула. Смотрела ему прямо в глаза, не мигая. Он замер, опустив руку. «Ты с ума сошла?» – прошептал он. «Нет, Вадим,
Я наконец-то пришла в себя. Она улыбнулась. И знаешь, что самое интересное? Ты останешься один. Без меня, без контроля, без власти. Ты проиграл. Он медленно опустился на стул, словно воздух вышел из него. Впервые он выглядел растерянным. Все, на чем держалась его жизнь, рушилось. Анна вышла из кухни, оставив его одного. Она прошла в спальню, закрыла дверь и села на кровать. Впервые за долгое время она чувствовала свободу. Она больше не была той женщиной, которая терпела. Теперь она знала, что сможет начать заново. Вадим не крикнул, не попытался ее остановить. Он знал, игра закончена, и он ее проиграл.